Николай Константинович Храпов родился 19 марта 1912 года в семье крестьянина в Астраханской губернии. Служил в рядах Красной армии. На фронтах Великой Отечественной войны с августа 1941 года. Боевое крещение получил под Таганрогом. Воевал на юго-западном, первом и втором украинских фронтах. С боями форсировал Днепр, затем участвовал в освобождении Польши, Румынии, Австрии, Чехословакии. Дважды был ранен. Особо отличился во время боев на территории Венгрии. В ночь на 5 декабря 1944 года рота под командованием лейтенанта Храпова одной из первых форсировала реку Дунай. Достигнув правого берега, бойцы своим огнем беспрерывно поддерживали наступление товарищей и, двигаясь на флангах стрелковых рот, подавляли огневые точки противника. В этот день Николай Храпов участвовал в захвате штаба немецкой дивизии, где были обнаружены ценные документы. Также были захвачены склады с боеприпасами и продовольствием. Днем противник несколько раз переходил в контратаки при поддержке танков, самоходных орудий и авиации. Но рота Храпова стойко удерживала плацдарм и вела огонь по противнику. Когда вышел из строя пулеметный расчет, Николай сам уничтожил 50 немецких солдат и офицеров, что дало возможность саперам навести понтонный мост для переправы основных сил. Указом Президиума Верховного Совета СССР от 24 марта 1945 года за мужество и отвагу, проявленные в боях при форсировании реки Дунай, Николаю Константиновичу Храпову, командиру пулеметной роты 1-го стрелкового полка 99-й стрелковой дивизии 46-й армии 2-го Украинского фронта, было присвоено звание Героя Советского Союза. В 1946 году лейтенант Храпов уволился в запас и вернулся на родину. Работал в отделе милиции Крянинского райисполкома Астраханской области. Скончался 22 мая 1985 года. В поселке Лиман находится улица Героев, названная так в честь героев Советского Союза Николая Храпова и Ивана Ходырева.